смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Центральная избирательная комиссия завершила регистрацию народных депутатов на парламентские выборы. В них примут участие 29 политических партий. ЦИК уже провела жеребьевку и определила номера партий для размещения их названий в избирательном бюллетене. Их форму Центр избирком также утвердил. В неочередные выборы Верховную Раду Украины состоятся 26 октября. Закон иллюстрации передан на подпись президенту Украины. Накануне документ завизировал ли премьер-министр Арсений Яценюк и председатель Верховной Рады Александр Турчинов. Напомню, закон об очищении власти парламент принял 16 сентября. Закон иллюстрации, проголосованный Верховной Радой, целиком отвечает запросу общества на обновление власти. Такое мнение в эксклюзивном интервью телеканалу БТБ высказал Артур Газинян, директор Ереванского центра европейских исследований. Люди должны выбирать политиков, располагая полной информацией о них. Однако иллюстрация не может превратиться в охоту на ведьм и стать инструментом сведения счетов с политическими оппонентами. Целиком разрушает всю систему, которая была сформирована в течение вот, последних 90, -90 лет, по-моему, Украина сейчас не сможет. Нужно идти к этой цели очень осторожно. Для того, чтобы тех людей, которые вы собираетесь поменять, они имели свою замену. Для того, чтобы вот не, не просто вот так радикально всех снять, потом уже э, э, столкнуться с проблемой, как найти их замену. Вот поэтому нужно идти к этому постепенно. И к чему И сейчас в принципе, идет в Берлине состоялась трехсторонняя встреча по урегулированию газового спора между Украиной и Россией. По ее результатам стороны пришли к предварительному соглашению. Киев за поставленный ранее ресурс должен заплатить 2 миллиарда долларов Газпрому до конца октября и еще миллиард 100 миллионов до конца года, сообщил еврокомиссар по вопросам энергетики Гюнтер Рейтингер. В то же время министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан подтвердил намерение оплатить сумму в 3 миллиарда 100 миллионов долларов, но при условии, что это будет оплата за поставки будущих периодов. Необходимая сумма находится на счету Национального банка Украины. Кроме того, Россия может возобновить поставки голубого топлива в Украину при условии оплаты части долга. Речь идет о 5 миллиардах кубометров ресурса по цене 385 долларов за тысячу кубов. Эта цена, которую предложила Европейская комиссия, должна быть коммерческой, не зависеть от решения российского правительства. Это может быть специальное дополнение к договору или отдельный договор, где фиксируется цена. Еще раз подчеркиваю, цена не должна трактоваться как цена, полученная вследствие какой-то экспортной скидки на газ. Конечная дата оплаты так называемой суммы в 3,1 миллиарда долларов США, которая сегодня находится в Украине на специальном счету в Национальном банке Украины, мы еще не определили, и это требует последующего нашего согласования. Исходя из этого положения, мы сегодня обсудили основные пункты зимнего пакета. Мы полагаем, что это будет реальное решение для ближайшей зимы и весны. По сути, это означает следующее. Украина обязуется оплатить открытые счета российским партнерам. Сумму в размере 2 миллиардов евро не позднее конца октября, которую она получила от МВФ. Итоговые договоренности по газу сперва должны быть зафиксированы на бумаге, заявил премьер-министр Украины Арсений Ценюк. Но при любых обстоятельствах Киев не будет отзывать газовый иск из Стогомского арбитража. Однако глава правительства отметил, что перед вынесением вердикта Украина и Россия должны подписать временное соглашение о поставках природного газа, условия которого были обговорены с европейскими партнерами. Арсений Ценюк подчеркнул, решение суда для Украины будет окончательным аргументом в переговорах с Газпромом. Силы АТО продолжают удерживать занятые ранее территории, охраняют важные стратегические объекты и обеспечивают изоляцию кризисных районов. Наиболее сложная ситуация сложилась вблизи Дебальцева Донецкой области, сообщают в пресс-центре антитеррористической операции. За последние сутки бандформирования неоднократно обстреливали украинские позиции в районе Фрунзе, Богдановки, Малоорловке, Попасной, на Кургане, Саур-Могила. Боевиками была предпринята неудачная попытка штурма населенного пункта Никишина. В районе Мариуполя сила АТО полностью контролирует ситуацию и обеспечивает безопасность жителей. Также украинские военные удерживают стратегический объект – Донецкий аэропорт. Боевики продолжают задавать Боевики продолжают приносить бедствия жителям Донбасса и уничтожать инфраструктуру региона. Так в результате минометного обстрела населенного пункта счастья разрушением подверглась местная больница, а также несколько гражданских сооружений. Погибла одна женщина и ранены 16 местных жителей, из них трое в тяжелом состоянии. Жители, из них трое в вашком устане контрразведка СБУ задержала боевика, причастного к воздушным терактам. Задержанный с позывным «Митя», член так называемой ДНР. Он входил в состав группы, которая специализировалась на уничтожении воздушных судов вооруженных сил Украины. После освобождения Славянска «Митя» сбежал в Красно-Лиманский район Донецкой области. Там он поддерживал связь с террористами, предоставляя им развединформацию о перемещении сил АТО. Судмедэксперты идентифицировали тела 251 погибшего в результате крушения малазийского Боинга в Донецкой области. Об этом сообщает Deutsche Welle со ссылкой на заявление правительства Нидерландов. На этой неделе уже назвали имена 26 жертв авиакатастрофы, 19 из них были подданными Нидерландов, 7 гражданами других стран. Гражданство семерых погибших пассажиров не разглашается. Аннексия Россия Крыма подрывает мировой порядок. Об этом с трибуны Генассамблеи ООН заявил президент Болгарии Расен Плевнельев. По его словам, российская оккупация Крыма и конфликт на востоке Украины стали самыми серьезными вызовами для европейской безопасности после Второй мировой войны. В Черноморском регионе нарушен баланс сил и безопасности. Болгария по-прежнему считает Крым неотъемлемой частью Украины и всецело поддерживает суверенитет и территориальную целостность нашей страны. Россия должна прекратить вооружать и поддерживать сепаратистов в Украине. Через несколько дней украинцы будут голосовать за новый парламент. Они имеют полное право выбирать свое будущее. Искренне надеюсь, что эти выборы станут важным шагом вперед в построении демократической и процветающей Украины. Подписание и ратификация соглашения об ассоциации с Европейским Союзом являются важным этапом на пути интеграции в Европу. Страны Балкан являются примером положительных изменений, которые были бы невозможны без европейской интеграции. Все более популярным среди украинцев становится тревожный чемоданчик или тревожный рюкзак. В сети можно найти массу советов, как собрать спасательную сумку. Продажи появились и уже готовые. Раньше ими пользовались только военные или профессиональные туристы. Как же правильно экипироваться вынужденному переселенцу, расскажет Юлия Михайлова. Тревожный чемоданчик, вот у меня в данном случае рюкзак, вопреки своему названию, призван минимизировать тревоги своего владельца. По идее, тут должно быть все, что поможет продержаться в экстремальных обстоятельствах, ну хотя бы пару суток. Тревожный чемоданчик необходимо приготовить загодя, чтобы в час че покинуть свое оставшее небезопасным жилье и при этом собраться в максимально короткий срок, рассказывает турист со стажем и руководитель компании по производству и продаже снаряжения Александр Селин. В его ассортименте такая позиция появилась еще зимой. Кроме самого рюкзака, в набор для выживания также входят продукты, вода, медикаменты, средства личной гигиены, инструменты плед, дождевик, блокноты, карандаш, а также фонарь с ручной зарядкой. Общий вес груза всего 6 килограмм. В этот набор можно очень-очень много чего добавить на самом деле. Но мы э, старались делать так, чтобы он не был слишком, слишком громоздким, слишком большим, э, чтобы было удобно передвигаться, чтобы было удобно, например, если кто-то вас подбрасывает, бросит там, например, там, в машину. Вот. понятно, что вы там не единственные будете добираться, и будет много людей, и много места вам никто не даст. А еще в рюкзаке обязательно должно найтись место для документов, водонепроницаемой упаковки, а также деньгам и ценностям. Не лишними будут и теплые вещи, ведь переночевать вряд ли удастся в комфорте. Делится опытом сотрудник Красного Креста Тарас Логена. Кроме того, сигналом для спасателей послужит яркая одежда. В то же время неприметные вещи могут стать хорошим камуфляжем одев жилетку эту под куртку или поверх куртки, вы можете становиться то очень заметным, то очень незаметным. Еще одна важная вещь, вы не должны быть похожи на солдата. То есть никакого камуфляжа, никакого, даже оливоковый цвет, это не очень хорошо. Минимальной аптечки хватит с лихвой, уверяют эксперты, даже в полевых условиях. В крайнем случае, возьмите обычную стандартную автомобильную аптечку. Там есть очень подробная инструкция, что, для чего и как. Только следите, чтобы там срок годности не, не, не закончился. Если вы чуть-чуть разбираетесь в медицине, чуть больше, то, конечно, хорошо было бы иметь хороший кровоостанавливающий жгут. Тот набор, который у нас есть, от середины, то есть от живота. Понятно, что первым делом будет страдать ваш живот. Вы поменяете пищу, вы будете меньше есть, вы можете есть намного худшую еду, вы можете пить намного худшую воду. И сам рюкзак и его содержимое должно быть качественным, чтобы не подвести в нужный момент. При этом недорогим, ведь не исключено, что рюкзак придется обменять на свою жизнь на ближайшем блокпосту. Нужно понимать, что этот рюкзак станет вашим кошельком, вашей квартирой, вашим офисом вашим сейфом и так далее. То есть он должен быть максимально надежным. Минимальный набор которые вы можете схватить, это ваши дети, потому что и сразу вы убегаете в безопасное место, потому что если вы будете мертвы, то никакие вещи вам уже не понадобятся, а если вы останетесь живы и будут живы ваши дети, то все остальное вы найдете в городе. Большой город, он полон ресурсов, о которых вы даже не догадываетесь. Юлия Михайлова, Сергей Савчук, Олег Полюченко, БТБ. Ну, будем надеяться, что нам не придется воспользоваться тревожным чемоданчиком. Оставайтесь с нами и до встречи.